Это 1993 год. Президент России предложил депутатам принять новую конституцию. И вот что из этого вышло. Чтобы принять основной закон, президент ввел в Москву танки и арестовал несогласных с ним депутатов. А вот так поправки президента депутаты встретили в 2020. Почему у президента сегодня столько власти? И как ему в этом помогла Конституция 1993 года? Я Марина Бочарова. В этих видео я рассказываю, как события 90-х влияют на нашу сегодняшнюю жизнь. Итак, конец 91 года. Это Георгий Саттаров. В начале 90-х он был в президентском совете и помогал писать нашу Конституцию. Советский Союз распущен. Россия предоставлена сама себе. У нее нет органов власти, их нужно создавать с нуля практически. Ну вот кроме Верховного Совета и съезда, кроме правительства. Ну хорошо, а что это значит? Союза, конечно, уже не существует, но Конституция-то в России все еще советская. По этой Конституции вся власть в стране принадлежит съезду народных депутатов. Но еще есть президент. Этот пост появился недавно. Президентом стал Борис Ельцин и начал проводить экономические реформы. А по факту строить в стране новую экономику. Довольно быстро стало понятно, что в стране двоевластие. Главные по закону – депутаты, но реформы проводит президент. И они никак не могут договориться. В том числе и о новой Конституции. Речь шла все-таки, наконец, о создании нормальной Конституции демократического толка. Но главное даже не это. Они боялись, потому что Ельцин был популярнее. Уже 2 года работает Временная конституционная комиссия, но закон никак написать не могут. Вместо этого депутаты вносят бесконечные поправки. За 2 года их набралось уже больше 400. Иногда они друг другу противоречат. Так что 206 поправок Владимира Путина – это еще не предел. Так вот, Ельцина поправки не устраивали. Ему нужна была новая конституция, чтобы проводить свои реформы. И больше власти. Нам надо наконец определиться, будем ли мы проводить принцип разделения властей в жизнь, или мы возвращаемся к старому. Отказываемся. В марте 1993 года депутаты пытаются объявить президенту импичмент. Но голосов у них не хватает. В ответ на это Ельцин объявляет всенародный референдум о доверии себе, реформам и парламенту. Только что мне сообщили, что на митинге, который проходит сейчас у Васильевского спуска, выступил президент России. Не им, этим 600 решать судьбу России. Я не подчинюсь. Я подчинюсь воле народа. Ельцин зовет 2 юристов, которые должны написать альтернативный проект Конституции. Нужен закон, совсем не похожий на советский, с принципом разделения властей, правами и свободами человека, независимым судом. Там вместо съезда народных депутатов и Верховного Совета впервые появляется Совет Федерации и Госдума, наш современный парламент. К апрелю президентский проект готов. На референдуме 25 апреля народ поддерживает президента и его реформы. Сергей Шахрай, он написал президентский проект, говорит Ельцину: надо действовать. Я говорю, объявляйте выбор одновременно и президента, и парламент. Вы победили на этом референдуме, есть еще доверие населения. Но пока Ельцин решает не распускать парламент, а все-таки договориться мирно. Президентская власть – это мыслилось не только мной, как такой стабилизатор и гарант сохранности такого транзита. Мыслилось, что, конечно, президент, это Ельцин или там кто-то в таком же духе. Что оказалось не совсем верно. Перед депутатами лежит 2 проекта, и они снова не принимают ни один из них. И Ельцин решает больше не тянуть. Конституционная реформа практически свернута. Полномочия народных депутатов Российской Федерации прекращаются. Депутаты в ответ отстраняют президента от должности. Вместо него исполняющим обязанности назначают вице-президента Александра Рудского. Я однозначно заявляю, я отсюда не выйду ни на шаг, буду биться до конца. В Москве начинаются столкновения защитников парламента с милицией, а Рудской призывает взять штурмом телецентр
и мэрию. На улицы выходят сторонники Ельцина. Президент ввел в Москву танки. Из Белого дома вывели людей, а депутатов арестовали и увезли. За время столкновений у Белого дома и телецентра Останкино только по официальным данным погибли больше 140 человек. Конституция рождается в условиях дикого противостояния. Мы не готовились к войне. Не просто в Москве, а расслоение политической делимитации и элиты. Эта тревожная и трагическая ночь многому научила нас. И общество, она принимается в условиях, когда практически один победитель другому навязывает эту конституцию. Мы надеялись, что можно договориться, сохранить мир в столице. После штурма Белого дома Конституцию опять дописывают. Но теперь это делает только команда президента. И президент получает больше власти. Одно из ключевых изменений – он теперь формирует правительство, которое и отвечает за реформы. В тот момент законодательной власти в стране временно не было. Депутатов же разогнали. Поэтому Конституцию решили вынести на всенародное голосование. Правда, в самой Конституции такой процедуры не было и нет. Путин, кстати, со своими поправками сделал то же самое. В этот раз даже парламент разгонять не пришлось. В 93-м Ельцин как бы показал, что один человек может изменить закон так, как считает нужным. И нынешняя власть этим воспользовалась. В 2020 году президент изменил Конституцию и снова получил еще больше власти. Например, после отставки он станет пожизненным сенатором, может теперь влиять на Конституционный суд, назначает генпрокурора и еще силовых министров. Путин, кстати, вернул некоторые полномочия парламенту, которых тот лишился после стрельбы в 1993 году. Но кто сегодня ими будет пользоваться, совершенно непонятно, потому что там президенту уже никто не противоречит.